Приветствую, ребят, всех любителей охоты. Сегодня вот мы с Юриком опять вышли на очередную охоту, на зорьку, на перелет птицы. Птицы находятся с той стороны. Я не знаю, что вам видно, но я... Здесь дорога проходит. 10 метров нам разрешается от дороги. И с той стороны гусь. И с той стороны гусь. И мы будем пытаться сегодня на перелете его брать. Посмотрим, как получится. Если удастся наша удача выполнится. А вот на как гусь, ну это черный гусь. Попытаемся сегодня брать белого гуся. Нас интересует только белый гусь. Другой гусь мы не имеем права брать. Черный гусь пошел. Но мы не за этим сюда приехали. Хотим мы белого гуся. Белый гусь пока сидит на поле и не взлетает. Не знаю, перехитрим мы его не перехитрим. Но будем надеяться, что он поднимется и все будет у нас сегодня хорошо. Не хочет пока белый гусь никак перелетать. Осторожничает. Утки столько летают. Перелетают через дорогу. А вот белый гусь ни в какую. До последнего жду. Два разведчика видел только. Перелетело. И все. И вот там сидит. Очень много белого гуся. А здесь вот поднимается над дорогой, летает, не дотягивает до меня и обратно садится фигово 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 Мы же тебя четко видели. Как ты падал. А, вот он. Тихо, ладно, тихо. Вот вам и белый гусь. Битый. Смотрите Сколько можно было застрелить да? Сколько гуся можно было бы взять Под полный выстрел Нельзя Называется Вдыхай хлопчик до, до, до осени Да И такое бывает а белый гусь не хочет прилетать сюда, не хочет никак. ты вот видишь, как бы кажется, как будто близко, на самом деле высоко идут. Ну, вот этих можно было запустить. Да, не, высоковато. Вот этих, по этим можешь стрелять, сейчас идут Нет. слева. Видишь, да? Вот они, смотри. Да, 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 да. Мы осенью с вами поговорим. Они все. Ты видел, что творится? У, ба, ба, Поехали, дядька, а то уже 7.15. Потому что он весь ушел на воду, ой на, на поля туда И тот не поднимается. А, а ты видел, что там творится? А вон, внизу, это ты стрелял утром наверное, не ты стрелял, вот мы возвращаемся довольны, сколько ты взял, 10 штук да сегодня, Юрий говорит взял 10 штук, это так для Рада? для радик, он еще черный мы как да, Ну вот года. эти красавцы, конечно, не проходили, да, Смотри, <laughs> черный. И не боится, вот знаешь же, вот, смотри, какая натура, да? Да. Знаешь, что осень. Что осень нельзя. Можно осенью, а весной нельзя. Можно летать, спокойно дразнить. Просто. Охотник. Вот смотри, если переехать туда с автобана и попробовать с той стороны. Это там дислоцироваться. Он оттуда весь тянулся. Ну вот, со 151 -го. Вот там с той стороны можно, интересно, стрелять. Так это он оттуда тянулся, 151-й. Так вы... ты видел, он низко как шел? Ну он гена, он сразу на деревню брал. Ну так нет, он брал сперва, падал вот здесь в лужу, а потом уже пошел туда, на кормяшку. Пошел очень низко. Ну, так, он обнесел, да, да, да. Так надо вот переехать, посмотреть, сейчас обратно поедем. И посмотрим. Смотри, это да, тоже же идет, смотри, как хорошо. Ну, чё? ну все, одного мы отстреляли сегодня, не обманул нас гусь, не пошел, остался весь на воде, да и ушел на поля. И мы довольны идем, возвращаемся с одним вот красавчиком сбитым. Сколько я четыре патрона открыл? Ты сколько? Два, по-моему. Нет, я четыре тоже. Тоже четыре? Да. Ну, ты, вот поспешил. Красиво, его взял, ты поспешил. Ты поспешил вот, когда вот пошла там огола что ты поспешил. Вот они, смотри, налетают. Белый круж. Угу. Все, прибыли мы. Все, всем пока-пока.